ni par force, ni par puissance, mais par ton esprit. Envoie ton esprit, ni par force. Slava Bogu. Gloire à Dieu. Bog blag Dieu est bon. i on s nami. Il est avec nous. On polon sa stradanie, on polon milosti. Il est plein de bonté et de miséricorde. I on zje s nami. Il est avec nous aujourd'hui. Halleluja. Alléluia. On živ Il est vivant. i on s nami. Il est avec nous. On vaskres Il est ressuscité i on s nami. et il est avec nous. Naš Bog ne umirает. Notre Dieu ne meurt pas. Он всегда жив. Il est toujours vivant. Amen. Amen. И на самом деле, когда мы осознаем это именно тот факт, что наш Бог всегда жив, Et si on comprend vraiment ce fait que Dieu est vraiment vivant, Библия говорит нам, что Он жив для того, чтобы всегда помогать тем, которые уповают на Него. la Bible dit qu'il est là pour aider tous ceux qui le louent. Поэтому, когда ты уповаешь на Бога, Alors quand toi tu le loues, когда ты доверяешься Ему, quand tu lui fais confiance, тогда твоя жизнь в безопасности. alors ta vie est en sécurité. Знаете, когда мы вспоминаем историю, когда Иисус шел по воде, Vous savez qu'on se rappelle de l'histoire où Jésus marchait sur l'eau. был простой вопрос, который был задан ученикам. Il y avait une simple question qui a été demandée aux disciples. Где вера ваша? Et où votre foi? Когда шторм бил, Quand il y avait la tempête, где вера ваша? et où votre foi? Когда он шел по воде, Quand il marchait sur l'eau, призрак. il y avait un fantôme. Они думали, что это призрак. Il pensait qu'il était un fantôme. В христианской жизни, Dans la vie chrétienne, когда мы читаем в Библии, quand on lit la мы Bible, можем заметить, что наш Бог никогда не был ограничен. on peut remarquer que Dieu n'était jamais restreint. Всегда Он находил выход из любых ситуаций. Toujours, il trouvait une solution à toute situation. Когда Петр сказал Иисусу, Quand Pierre a dit à Jésus, если это ты, то повели мне прийти к тебе, si c'est toi, dis que je viens à toi. Иисус сказал, иди. Jésus lui a dit, viens. И он начал идти. Et il a commencé à aller. Но когда потом поднимались все остальное, буры, штормы и так далее, Mais quand il avait commencé à avoir de la tempête et des vagues, Библия говорит нам, la Bible nous dit что Петр начал тонуть. que Pierre a commencé à se noyer. Потому что его фокус был не на Иисусе, а на все остальное. Parce que son focus n'était pas sur Jésus, mais sur tout le reste. В нашей христианской жизни Dans notre vie chrétienne, время от времени de temps en temps, будут приходить ситуации, il y a des situations qui arrivent которые будут заставлять тебя словно переключиться на них, чтобы твоя вера упала. Il y a certaines situations qui vont faire qu'on va commencer à focuser sur eux pour que notre foi descende. То есть будут обстоятельства, Il va y avoir des которые circonstances словно тебя будут, эти обстоятельства, они будут просто, убирать твой взор от Христа и словно заставить тебя смотреть на них. il va y avoir des circonstances qui vont commencer à enlever notre focus et pour qu'on commence à regarder sur eux. Но запомни, Mais rappelle-toi знай, et connais что бы ни случилось рядом с тобой, que peu importe ce qui se passe à côté de toi, держи всегда фокус на Иисусе. garde ton focus sur Jésus. Что бы ты не видел, Peu importe ce que tu vas voir, держи фокус на Иисусе. garde ton focus sur Jésus. Потому что Библия говорит нам, Parce que la Bible nous dit, именно Он начальник, c'est lui qui est le leader и Он совершитель твоей веры. et c'est lui qui est le Dieu de ta foi. Аминь. Amen. Поэтому, что бы ты ни переживал, Donc, peu importe ce que tu vis, с тем бы ты не встречался, peu importe ce que tu rencontres, фокус твой ton focus должен быть на Иисусе. est dans Jésus. Видите, даже Петр, Et même Pierre, vous он voyez, убрал фокус с Христа. il a enlevé le focus de Christ. В какой-то момент Петр, он убрал фокус с Христа. À un certain moment, il a enlevé son focus de Christ. Он смотрел на Иисуса, Il regardait Jésus, но ветры, волны, все, он убрал фокус. mais les vents, les tempêtes, il a enlevé son В focus. конце концов, Et en fin de compte, он опять вернул фокус на Иисуса. il a remis son focus en Jésus. Аминь. Amen. В конце концов, En fin de он compte, опять вернул фокус на Иисуса. il a remis son focus en Потому что Jésus. решение, Parce que la décision, так или иначе, peu importe, решение, la décision, la solution. la solution, Решение, так или иначе, la solution будет на Иисусе. va être à Jésus. Поэтому не трать время Passe pas ton temps
nitrate svoje vreme smatana cha обстоятельства. Perds pas ton temps à regarder à ces circonstances. Наоборот, Au contraire, держи фокус. garde ton focus. Но если ты уже начал смотреть на обстоятельства, Mais si tu as déjà commencé à regarder à ces если ты уже circonstances, начал смотреть на них, si tu as déjà commencé à regarder à я eux, здесь чтобы сказать тебе, je suis ici pour te dire верни фокус на Иисусе. remets ton focus sur Jésus. Верни фокус на Иисусе. Remets ton focus sur Jésus. Верни фокус на Иисусе. Remets ton focus sur Jésus. Запомни, Et rappelle-toi, Он lui, начальник, commencement. Он начальник il est le commencement и совершит твоей веры. et le Dieu de ta foi. Амен. Amen. Он начинает твою веру, Il commence ta и Он foi. ее завершает. Et on la termine la Не fin. бойся середине. N'aie pas peur du milieu. В моей жизни Ma vie, много раз, il y a plusieurs fois, когда думаешь, Господи, начинаешь смотреть каких-то вещей, tu commences à regarder à plein de какую-то choses. панику, даже паника приходит. Et même la panique arrive. Как? Что происходит? Боже, как? Pourquoi ça se passe? Dieu, comment ça? Запереживал. Tu commences à t'inquiéter, tu В конце t'inquiètes. концов, Et en fin de compte, ладно, Иисус, ты моя надежда. Jésus, tu es mon espoir. То есть мы тратим время, смотря на эти вещи, которые пытаются нас пугать. On perd notre temps à regarder à toutes ces choses qui nous font peur. В конце концов, мы опять фокус вернем на Иисуса. Mais en fin de compte, on met toujours notre focus sur Jésus. Поэтому я здесь, чтобы сказать тебе, Pour ça, je suis ici pour te dire, не трать время, perds pas ton temps. не трать время. Perds pas ton temps. Держи фокус на Иисусе. Garde ton focus sur Jésus. Держи фокус на Иисусе. Garde ton focus sur Держи Jésus. фокус на Иисусе. Garde ton focus sur Jésus. Ты будешь идти по воде. Tu vas marcher sur l'eau. Возможно, некоторые скажут, Il y a certains qui vont peut-être te dire, люди все такие. les gens sont tout le temps les mêmes. Люди всегда такие. Ils sont tout le temps les mêmes, les gens. Они не поверят в твои чудеса. Ils vont pas croire à tes miracles. Если когда ты будешь ходить по воде, Quand tu vas marcher sur l'eau, они скажут, мы знаем, почему он по воде ходит. ils vont dire, ah, mais moi, je sais pourquoi il marche sur l'eau. Потому что он плавать не умеет. Parce qu'il sait pas nager. Это чудо! C'est un miracle. Но они скажут, не, какой чудо, он просто плавать не умеет, потому он решили ходить по воде. Mais eux, ils vont dire, ah, mais non, c'est parce qu'il sait pas nager, pour ça, il marche sur l'eau. Люди не осознают твои чудеса. Les gens, ils comprennent pas tes И miracles. не жди от людей осознать твоих чудес. Ils n'attendent pas des gens qui comprennent tes miracles. Важно, чтобы ты был убежден в твоей вере в Иисуса Христа. Mais toi, il faut que tu sois convaincu que ta foi est en Jésus-Christ. Амен. Amen. Будь убежден в этом. Sois convaincu. Укоренись в этом. Стой твердо в этом. Mets tes racines en ce. Sois debout solide. Иисус Христос. Jésus-Christ, Именно Он единственный. il est le seul. Он настоящий. Il est le vrai. Он твой. Il est le И Он тебя tien. не покинет. Il va jamais Он не t'abandonner. оставит. Держись им. Il va pas te laisser. Tiens fort à lui. Держись им. Tiens fort à lui. Он не оставит тебя. Il va pas te laisser. Он не покинет Il тебя. va pas t'abandonner. Он всегда за тебя. Il est toujours pour toi. Он всегда за тебя. Il est toujours pour toi. Что бы ни случилось, Peu importe ce qui se я passe, всегда об этом говорю. je te dis. Что бы ни случилось, Peu importe ce qui va se знай, passer. что даже я, C'est même toi, твой пастор, ton могу тебя pasteur. предать. Je peux te trahir. Даже я, твой пастор, Mais moi, comme могу pasteur, тебя обмануть. je peux te mentir. Даже я, твой пастор, могу Comme тебя pasteur, оставить. je peux te laisser. Иисус Христос, Mais Jésus-Christ, тот, c'est lui. когда все покинули тебя, Quand tout le monde t'a когда abandonné, ты остался вот как бы у разбитого корыта, quand toi, t'es resté là tout seul, ты смотришь, что кто-то говорит тебе, дорогой, я здесь, ты не один. il va y avoir quelqu'un qui va te dire, cher, t'es pas tout seul, je suis avec toi. Это Иисус Et ça, Христос. c'est Jésus-Christ. Это Иисус Христос. Et ça, c'est Jésus. Поэтому знай, с кем дружить. Alors, sais avec qui être ami. Дружи с Ним. Sois ami avec lui. Дружи с Ним. Sois ami avec Со lui. Христом. Аминь. Avec Christ. Поэтому Amen. давай сейчас мы будем пригать к Нему. Alors, on va venir à Мы lui. будем благодарить этого Иисуса. On va bénir ce Jésus. Он наш Бог. Il est notre Dieu. Он все для нас. Il est tout pour nous. Он надежда. Il est notre Он espoir. жизнь. Il est la vie. Он сила. Il est la Он force. упование. Il est l'adoration. Он наша вера. Il est notre foi. Послушай. Écoute, Он просто il est, твой друг. il est ton ami. Он сказал, Il я a, вас назвал друзьями своими. il a dit, moi je vous ai appelés mes amis, Настоящими друзьями. des vrais amis. Аллилуйя, Господь Иисус. Alléluia, gloire à Dieu. Благодарим Тебя. On te remercie. Ты здесь. Tu es ici. Благодарим Тебя, On te Иисус. remercie, Seigneur. Ты среди нас. Tu es parmi nous. На этом месте Dans ce lieu, мы хотим сказать, Иисус, on veut te dire, Jésus,
Ты достоин всей славы. Tu es digne de toute gloire. На этом месте, Господь Бог, Dans cet endroit, Dieu, мы хотим сказать, on veut te dire что наши сердца, que nos cœurs они склонены перед Тобой. s'inclinent devant toi. На этом месте Dans cet endroit, мы хотим сказать, on veut te dire, это дом Твой, c'est ta maison. это место молитвы. C'est la maison des prières. Молитвы, которые восходят к небесам. Les prières qui montent aux cieux. Молитвы, которые восходят к трону милости, Les prières qui montent au trône des miséricordes. престолу благодати. Au trône, Господь Иисус, ô Seigneur. спасибо Тебе, Merci что в этот прекрасный день pour que cette merveilleuse journée, Ты с нами. tu sois avec nous. Ты с нами Tu es avec здесь. nous ici. Ты с нами. Tu es avec nous. Господи Боже, Seigneur Dieu, куда нам идти? où on peut aller? Куда нам в такой день пойти, Où on peut aller cette journée? если не к Тебе, Si pas à toi, если не быть с Тобой? si pas être avec toi. Господь, мы благословляем друг друга сегодня на этом месте. Seigneur, on bénit chacun d'entre nous ici à cet Мы endroit. благословим тех братьев и сестер наших, которые сегодня не могли быть с нами. On bénit toutes les personnes qui n'ont pas été Мы capables d'aller. благословим, Боже, тех, которые онлайн смотрят. On bénit ceux qui nous regardent online. Господи Боже, Seigneur Dieu, пусть Твое прикосновение будет ощутимо для каждого там, где он находится. puisque tout le monde puisse te sentir là où il se trouve. Прежде всего, Et avant tout, Твоя любовь ton amour и Твое принятие. et ton acceptation. Да, Господь Иисус, Oui, Seigneur Jésus. Ты Бог принятия. Oui, tu es un Dieu qui accepte. Ты Бог, который принимает. Tu es un Dieu qui nous accepte. Если, Господь Бог, Si, Seigneur как Dieu, люди, мы могли бы отвергнуть других людей, comme des humains, on aurait pu renvoyer d'autres gens. даже ученики, Même les они disciples, могли отвергнуть Павла, ils auraient pu se retourner de Pierre потому что они не понимали, parce qu'ils ne comprenaient что pas Павел, que Pierre, Павел, Paul, он был избран от Тебя. il était choisi par toi. Но когда ты послал его к своим ученикам, Mais quand tu l'as mis avec ses disciples, Господь, они говорили, о нем мы знаем. il disait, de lui on connaît. Мы слышали, как он гонит церковь. On a entendu comment il va dans les églises. Но ты сказал, нет, Mais tu as dit non. он мой избранный сосуд. Oui, il a été choisi, un vaisseau choisi par moi. Господь Бог, Seigneur Dieu, помоги нам aide-nous. смотреть, как ты смотришь. Aide-nous à regarder comment toi tu regardes. Ты Бог принятия, Tu es un Dieu d'acceptation. потому что ты принимаешь всех людей, Parce que tu acceptes tous les таковыми, gens. какие они есть. Peu importe comment ils Но ты soient. не желаешь, чтобы они оставались таковыми. Mais toi, tu désires pas qu'ils restent comme ils sont. Ты желаешь, чтобы их жизнь была трансформирована, Tu désires que leur vie soit чтобы transformée. грех ушел, Que leur péché s'en чтобы aille. праведность занимала место. Que la rectitude prenne leur place. Святость, чистота. Que la sainteté Господь prenne Бог, place. Seigneur чтобы мы Dieu, стремились к чистоте, к святости, qu'il essaye d'être saint. чтобы мы стремились к Тебе, Qu'on essaye d'être plus proche de toi. угождать Богу, Qu'on puisse te faire plaisir, Dieu. не людям. Mais pas les Мы autres. благодарим Тебя, Иисус, On te remercie, что Ты Seigneur, излил на нас que tu as mis не sur только nous, от Твоей любви, pas seulement ton но amour, Ты излил на нас mais tu as Духа mis Бога Живого. le Saint-Esprit. Этим Духом Avec мы Saint-Esprit, говорим, дорогой Отец или же Ава Отче, Seigneur, cher Dieu, этим же Духом avec cet мы esprit, имеем свидетельство внутри нас. Nous avons le témoignage en l'intérieur de nous, что мы дети Божьи. qu'on est enfant de Dieu. Да, мы имеем это свидетельство Et внутри. on a ces témoignages à l'intérieur de nous. Мне не нужно, чтобы кто-то дал мне это свидетельство. J'ai pas besoin de quelqu'un qui me donne ces témoignages. Потому что Дух Святой, Он прежде всего свидетельствует моему Духу, Parce que le Saint-Esprit témoigne à mon âme что я Божий ребенок. que je suis enfant de Dieu. Спасибо Тебе Merci, за Seigneur. служение Духа Святого. Merci pour le Внутри ministère du каждого из Saint-Esprit нас. à l'intérieur И de в этот chacun d'entre день nous. Et en cette мы journée, жаждем Его on присутствия. a soif de ta Мы présence. жаждем Его On прикосновения. a soif de Мы жаждем Духа Бога Живого. On Мы a soif жаждем de l'Esprit от de Dieu Духа vivant. Своего. De О, ton Дух Esprit. Святой, Ô Saint-Esprit, наполни церковь. remplis l'Église. Наполняй нас. Наполняй нас. Remplis-nous. Дух Святой, наполняй нас. Saint-Esprit, remplis-nous. Помоги нам прославить Иисуса. Aide-nous à te louer. Помоги нам прославить Бога Живого. Aide-nous à louer le Помоги Dieu нам vivant. превозносить Царя Царей. Aide-nous à monter, Дух Святой, élever le помоги нам. Saint-Esprit. Aide-nous. Дух Святой, мы так Saint-Esprit, нуждаемся в Тебе.
On a tellement besoin de Muita toi. jage On mtibia. a tellement soif de Muita toi. jage mtibia. On a tellement soif Как de лан toi. бежит потоком воды, так и моя душа стремится к тебе, Господь. Comme l'eau qui coule dans mon âme. veut aller Спасибо vers toi. тебе. Merci Seigneur. О, Господь. Oh Seigneur. Мы хотим быть жаждущими. On veut être quelqu'un qui a soif. Да, Oui. жаждущими правды Qui Твоей. a soif de ta vérité. Жаждущими Слова Твоего. Soif de ta parole. Жаждущими, Господь Божий, откровением Твоим. Soif de tes révélations. Жаждущими, Господь, присутствие Твоего, Господь. Soif de ta présence. Жаждущими Soif. Твоего Духа Qui a Святого. soif de ton Saint-Esprit. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. Мы благословляем наш город. On bénit notre И мы ville. провозглашаем спасение людей. Et on déclare. Мы провозглашаем спасение людей. On, Мужчин и женщин. on déclare que les gens vont être sauvés, des hommes et des Детей и femmes, взрослых. des enfants et des adultes, Подростки и молодежь. des ados et des jeunes. Независимо от ранга в Peu обществе. importe le rang, dans la Независимо от société, происхождения. peu importe d'où Мы ils провозглашаем on déclare спасение людей. ces gens vont être sauvés. И мы благодарим Тебя, Et on Господь. les remercie, Seigneur. Спасибо Тебе. Merci, Будь Seigneur. превознесен Sois élevé и будь прославлен et sois loué. во имя Иисуса Au nom Христа. de Jésus-Christ. Amen. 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 И, драгоценные, святые Божьи люди, Cher давайте будем Saint-Fils, славить нашего Бога. Он достоин славы. on va Amen. louer maintenant Dieu parce Аллилуйя. Amen. Amen. Nous vous saluons dans le nom de Jésus Мы ce вас matin. приветствуем во имя Иисуса в это утро. Je vais vous demander de vous asseoir. Попрошу, чтобы вы могли присесть. La fois passée, le pasteur Priest nous a parlé de servir Dieu sans être distrait. В прошлый раз пастор Приск говорил о том, что проповедовали на такую тему, что мы служили Богу без развлечения. Ne soyons pas distraits quand nous servons Dieu l'Éternel. Нам не нужно развлекаться, когда мы служим Богу. Je vais demander à ceux qui ont des cellulaires de mettre leur téléphone en mode silence. Я хотел бы просить, чтобы те, которые имеют мобильные телефоны, они могли поставить на звук, на беззвучный. Amen. Аминь. Ne soyez pas distraits. Concentrez-vous à écouter la parole de Dieu. Не отвлекайтесь, будьте внимательны на слышание Слова Божьего. Je suis certain que Dieu va te parler ce matin. Я убежден, что Бог проговорит к тебе сегодня в это утро. Amen. Аминь. Comme le pasteur nous avait dit la fois passée, Так как пастор нам говорил в прошлый раз, l'Église n'est pas une mutuelle. церковь это не просто какое-то сообщество. L'Église n'est pas une association. Церковь это не просто какая-то ассоциация людей. On ne va pas à l'église parce qu'on a l'habitude d'aller à l'église tous les dimanches. Мы не посещаем церковь, потому что у нас есть такая привычка каждое воскресенье идти в церковь. L'église, c'est Церковь la maison de Dieu. это дом Божий. Et la principale mission de l'église, И главная цель, основная цель ce n'est pas de церкви construire les écoles, это не строить школ, ce n'est pas de construire les hôpitaux. это не строить больницы. Les églises qui font ça ne font pas une mauvaise chose non plus. Церкви, которые этим занимаются, они тоже что плохого ничего не делают. Ce n'est pas ce que nous voulons dire. Это не то, что я имею в виду. Mais la première mission de l'église, Но самое первое предназначение c'est церкви de faire des gens des disciples de Jésus. это чтобы люди стали учениками Иисуса. C'est ça la mission principale de l'église. Это есть основное Aller предназначение dans toutes les церкви. nations, Идти по всему миру, faites de toutes ces nations mes disciples. из всей нации учеников. Donc l'évangélisation, c'est au cœur des préoccupations de l'église. Значит, евангелизация находится в сердце жизни церкви. La Bible dit qu'il y a de la joie dans les ciels. Библия говорит, что есть большая радость на небесах. Ce n'est pas parce que quelqu'un a reçu une guérison divine. Не потому, что кто-то получил какое-то исцеление, Ce n'est pas parce qu'un boiteux commence à marcher. не потому, что какой-то хромой начал Ce n'est ходить, pas parce qu'un aveugle a recouvré la vue.
Потому что слепой начал Mais il видеть. y a la joie dans les ciels pour Yes. un seul pécheur qui se répand. Есть радость на небесах, когда один грешник кается. C'est ça qui fait la joie de Dieu. Именно это составляет радость Бога. Lorsqu'un pécheur sort du monde, Когда грешник уходит из мира il vient à и Jésus, приходит к Иисусу Христу, c'est alors que dans les ciels, il y a de la joie. именно тогда на небесах Donc, радость. la mission principale de l'Église, c'est Значит, l'évangélisation. Значит, основная цель и предназначение церкви – это евангелизация. Et chacun de nous peut jouer ce rôle. И каждый из нас, он может участвовать в этом. Ce n'est pas le rôle d'un pasteur en particulier tout seul. Это не функция пастора в одиночку. Mais chacun de nous peut à son niveau évangéliser. Но каждый из нас на своем уровне может евангелизировать. Amen. Аминь. L'évangélisation. Евангелизация или проповедь Евангелия. On en reviendra là-dessus. Мы вернемся к этому. Chacun peut devenir un gagneur d'âme. Каждый может стать таким, который приобретает душу для Христа. Parce que si Dieu t'a sauvé, Потому что если Бог спас тебя, il veut aussi qu'à travers de toi, tu sauves aussi les autres. Он также желает, чтобы через тебя другие Et были il y спасены. a plusieurs façons de servir Dieu. Есть множество путей, Il y a как служить plusieurs Богу. façons de faire l'évangélisation. Есть множество путей, как можно евангелизировать. Il y en a qui peuvent le faire par la prédication de l'évangile. Некоторые это могут сделать Il y проповедуя en a qui peuvent Евангелие. faire par donner leur témoignage. Другие могут, когда они дают Il свое y en свидетельство. a qui peuvent seulement inviter les gens. Другие могут только пригласить друзей или людей на собрание. Amen. Аминь. Cette année, В этом году nous allons faire l'évangélisation. мы будем евангелизировать. Est-ce que vous êtes d'accord avec moi? Вы согласны со мной? C'est quelque chose qui vous tient au cœur? Это то, что в вашем сердце. Voir les gens venir à Jésus. Видеть, как люди приходят к Христу. Amen. Аминь. Ce matin, nous allons parler de la foi et la prière. Сегодня утром мы будем говорить о вере и о молитве. La foi et la prière. Вера и молитва. Bon, avant d'entrer dans le vif du sujet, Прежде неделю пойти в открытую эту тему, nous allons faire un petit geste. мы сделаем такой маленький такой жест. Je vais маленький жест introduire сделаем. ma prédication avec un petit geste. Я ввожу мою проповедь таким маленьким жестом. Est-ce qu'il y a des gens qui ont leur conjointe à côté d'eux ici? Если тут люди, которые рядом с которыми муж или жена, Je vais demander aux hommes, par exemple, de se lever. я попрошу Tous les hommes qui sont ici, мужчин, которые в зале, встаньте, ceux qui ont des пожалуйста. conjoints, même s'ils ne sont pas là, leurs conjointes, Даже если вы женаты, но жены нет рядом, встаньте, мужчины, встаньте. levez-vous. Мужчины встали. On va faire quelque chose. Мы сделаем что-то. Je vous amène quelque part. Soyez. Я вас куда-то веду. On va dire une phrase à notre conjointe. On va prononcer une parole à notre conjointe. Мы провозгласим что-то нашей половине. Là où tu es, Там, где ты есть, regarde ta conjointe. Вот Mets-toi посмотри. devant ta conjointe. вот представь себе, что она рядом. Dis-lui ceci. Скажи ей следующее. Prononce ces paroles avec moi. Повторите слова со мною. Tu es de plus en plus belle. Ты красивее и красивее. Je suis de plus en plus amoureux de toi. Я больше и больше влюбляюсь в себя. Влюблен в тебя. Je t'aime. Я люблю тебя. Je suis heureux de me réveiller chaque matin à côté de toi. Я счастлив просыпаться каждое утро рядом с тобой. Je serai toujours là pour toi. Я всегда буду здесь и ради тебя. Amen. Аминь. Les hommes, je vous demande de vous asseoir. Мужчины, садитесь, пожалуйста. Maintenant, on va faire la même chose avec nos sœurs. Теперь мы то же самое сделаем с нашими сестрами. Ceux qui sont mariés, je leur demande de se Те, lever. которые замужние, пожалуйста, встаньте, сестры. Которые замужние сестры. Даже если мужей тут нету, встаньте, те, которые замужние сестры. On va dire la même chose. Мы то же самое скажем. Tu es de plus en plus beau. Ты скажешь днем красивый, красивый. Je suis plus amoureuse de toi. Я еще больше влюблена в тебя. Je t'aime. Я люблю тебя. Je suis heureuse de me réveiller chaque matin à tes côtés. Я счастлива
prasipasa kashe utarara mstaboy. Je serai toujours là Yafsigda budurara mstaboy. pour toi. Liatibia. Amen. Amen. Est-ce que vous pouvez vous asseoir? Mochi prisest. Qui c'est qui ont aimé ça? Les hommes, est-ce que vous avez aimé Mushini ça? vita vão eta pandravilas. Comment vous avez trouvé ça? Kak tavam. Comment vous avez trouvé ces paroles? Vot kak vam metislavan. Je cherche un mot. Donnez-moi les mots. Ya ishu slova, ya katushu vimnidali kakota slova. Un mot. Je vais vous donner un indice. Evam dam patskasku, mais nous adno slova chuvis kazani Je evam vais dam vous donner un patskasku. indice, les mots en russe et en français. Evam dam patskasku etava slova na En rusko français, je vais vous donner un mot qui commence avec une lettre A et qui termine avec BLE. Na francusko metana china A et Ça commence avec A BLE. et ça termine avec BLE. Essayez de deviner. Bon, pour les russophones, Na ruskom. je vais vous donner un indice. Evam toji dam patskasku. Priya. C'est quoi le mot? Aha. Donnez-moi le mot. Oh, j'ai déjà dit. Priyatna. Priyatni. Priatna. OK. Et en français? Agréable. Voilà, c'est bon. Vous avez réussi. Bravo. Agréable. Agréable, priatna. Agréable. C'est le mot que je cherchais. De toso wakaturia katil atvas. Vous avez trouvé ça agréable, non? Oui, nashita priatna. Ces belles paroles, vous les avez trouvées très agréables. Quand ton mari te dit ça, tu es belle, Когда твой муж тебе об этом говорит, ты tu le красивая. trouves très agréable. Ты это находишь очень Quand ta приятно. femme te dit que je t'aime, Когда твоя жена говорит тебе, я тебя люблю, tu trouves ça très ты находишь agréable. это очень приятно тоже. Amen. Амен. Agréable. Приятно. Retenez bien ce mot. Запомните это слово. Lisons la parole de Dieu. Прочтем Слово Божье. Nous allons lire le livre de Hébreux, chapitre 11, le verset 1 à 6. Мы прочтем послание Евреям, 11 главу, с 1 по 6 стиху. À la maison, je vous recommande de lire tout le chapitre 11 du livre des Hébreux. Но дома я хотел бы, чтобы вы прочли всю главу, всю 11 главу. Je lis au nom de Jésus. Я читаю во имя Иисуса. Or, la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Вера же есть осуществление того, что мы ожидаем, и демонстрация или же осуществление того, что мы ожидали. Pour l'avoir possédé, les anciens ont obtenu un témoignage favorable. В ней свидетельствовали древние. C'est par la foi que nous reconnaissons que le monde a été formé par la parole de Dieu, en sorte que ce qu'on voit n'a été fait de choses visibles. Верою познаем, что века устроены Словом Божьим, так что из невидимого произошло видимое. C'est par la foi qu'Abel offrit à Dieu un sacrifice plus excellent que celui de Caïn. C'est par elle qu'il fit déclarer juste, Dieu approuvant ses offrandes, et c'est par elle qu'il parle encore, quoique mort. Верою Авель принес Богу жертву лучшую, нежели Каин. Ею получил свидетельство, что он праведен, как засвидетельствовал Бог о дарах его. Ею он и по смерти говорит еще. C'est par la foi qu'Enoch fut enlevé pour qu'il ne vit point la mort et qu'il ne parut plus, parce que Dieu l'avait enlevé. Car avant son enlèvement, il avait reçu le témoignage qu'il était agréable à Dieu. Верою Енох переселен был так, что не видел смерти, и не стало его, потому что Бог переселил его. Ибо прежде переселения своего получил он свидетельство, что угодил Богу, или же он приятен Богу. Vous voyez, le mot agréable revient ici. Enoch avait reçu le témoignage qu'il était agréable à Dieu. Видите, Енох получил свидетельство, что он угодил, он был приятный Богу. Verset 6. 6 стих. Or, sans la foi, il est impossible de lui être agréable. А без веры угодить или же быть приятным Богу невозможно. Je vais répéter, Я повторяю, parce que c'est très important. это очень важно.
Sans la foi, il est impossible de lui être agréable. Без веры невозможно быть приятно Богу. Car il faut que celui qui s'approche de Dieu croit que Dieu existe Ибо надобно, чтобы приходящим к Богу веровал, что Он есть. et qu'il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. И Он воздаятель всем, которые ищут Его. Sans la foi, il est impossible de lui être agréable. Без веры невозможно быть приятным Богу. Или же, как на русском написано, невозможно угодить Богу. Qu'est-ce que la foi? Что такое вера? C'est une ferme assurance Это твердая убежденность des choses qu'on espère, в тех вещах, которых мы ожидаем. une démonstration des choses qu'on ne voit pas. Знаете, это проявление тех вещей, которых мы не видим. Donc la foi va ramener des choses qui sont invisibles, Значит, вера, она притянет вещей, которые были невидимыми. il va les rendre visibles. Вера сделает их видимыми. Est-ce que vous comprenez? Вы понимаете? Rendre les choses invisibles visibles. Сделать, что то, что было невидимым, стало видимым. C'est une fermeté de croire que ces choses, dans une façon ferme de croire que ces choses vont devenir visibles. Это такой путь веры, когда ты убежден, что то, во что ты веришь, оно осуществится. Une ferme assurance, Это твердая убежденность. ce n'est pas le peut-être. Это не может быть. Peut-être ça va arriver ou peut-être ça ne va pas arriver. Может быть, получится, может быть, нет. Ça, ce n'est pas la foi. Это не вера. Mais la foi, c'est une pleine conviction. Вера – это полная уверенность. La foi n'est pas hypothétique. Вера, ты не можешь его будет, не будет. Mais la foi, c'est une certitude. Вера – это уверенность. Ferme, Убежденность. la fermeté. Ты непоколебим. Que les choses invisibles Что невидимое vont devenir visibles. станет видимым. Les choses qui sont invisibles, Вещи, которые невидимы, qui sont dans le monde invisible, которые находятся в духовном мире, в мире невидимом, c'est la foi qui va aller les chercher вера пойдет, et la забирает их оттуда ramener dans le monde и visible. приведет их в мир видимый. Des choses qu'on espère. Вещи, о которых мы просто надеемся. Des choses qu'on ne voit pas. То, что мы не видим. Mais la foi en elle-même a un soubassement. Но вера сама по себе имеет основание, имеет почву. C'est ce que nous allons voir au travers de ce message. Это то, что мы увидим через это послание. Si tu veux être agréable à Dieu, Если ты хочешь угодить, если ты хочешь нравиться Богу, c'est par la foi. это только через веру. Sans la foi, tu ne peux pas être agréable à Dieu. Без веры ты не можешь быть приятным Богу. Celui qui s'approche de Dieu, Кто к Богу приближается, il doit croire que Dieu existe. он должен веровать, что Бог Dieu есть. existe. Бог есть. Dieu existe. Бог есть. Dieu agit. Бог действует. Dieu agit. Бог действует. Dieu écoute. Бог слышит. Dieu répond. Бог отвечает. Dieu fait de grandes choses. Бог творит великие дела. Dieu est capable. Богу все возможно. Dieu est là ce matin. Бог здесь в это Je утро. ne sais pas combien de problèmes tu as dans Я ta не vie. знаю, сколько проблем у тебя в Je ne sais твоей pas жизни. combien de problèmes de santé tu as dans ta vie. Я не знаю, сколько у тебя проблем по Je ne sais здоровью. pas combien de problèmes tu as dans ton couple, dans Я не ton foyer. знаю, сколько проблем у тебя в твоей семье, в твоем... Je ne sais pas combien de problèmes tu as dans ta famille. Может быть, в твоей семье, как именно в Mais твоем... Dieu existe. Но Бог есть. Dieu est là. Бог здесь. Sans la foi, Без tu веры ne peux pas lui être agréable. ты не можешь быть ему приятным.
Lisons le livre de Job, chapitre 14. Nous allons lire versets 7 à 9. Откроем книгу Иова, 14 главу, 7 стиха по 9. Je vais lire au nom de Jésus. Un arbre a de l'espérance. Quand on le coupe, il repousse. Il produit encore des rejetons. Job, chapitre 14, verset 7 à 9. Для дерева есть надежда, что оно, если и будет срублено, снова оживет и отрастит от него, и от него. Выходит, не перестанут. Quand sa racine a vieilli dans la terre, quand son tronc meurt dans la poussière, Если и устарел в земле корень его, и пен его замер в пыли, il reverdit à l'approche de l'eau. но лишь Il pousse des branches comme une jeune plante. почуяла воду, оно дает отпрыски и пускает ветви, La Bible dit que как бы вновь посаженное. l'arbre a de l'espérance. Библия говорит, что для дерева есть надежда. L'arbre a de l'espérance. У дерева есть надежда. Quand on le coupe, Когда его срубают, quand on lui enlève ses branches, когда отсекают ветви, il sait qu'il va régénérer. он знает, что снова ветви прорастут. Il sait qu'il va repousser. Он знает, что опять будет расти. L'arbre a de l'espérance. У дерева есть надежда. Il sait qu'à l'approche de l'eau, Дерево знает, что рядом, как только почувствуешь, что там вода, влага есть, je vais reverdir. я снова позеленею. Les feuilles vont pousser en moi. Листья опять будут расти, появятся. Bien que l'arbre traverse une saison douloureuse, Несмотря на то, что дерево проходит сложный период, bien que l'arbre traverse une saison difficile, независимо от того, что дерево проходит очень сложный сезон, mais il sait que cette saison n'est pas éternelle. оно знает, что это время не вечное, Une autre saison viendra. что другой сезон наступит. Tu peux me couper mes branches pendant l'automne, pendant l'hiver par exemple. Во время зимой ты можешь отсечь мне мои ветви. Tu peux m'enlever toutes mes branches, toutes mes feuilles pendant Ты можешь снять мне мои листья, мои ветви, сними. Mais je sais que Но я знаю, avec la pluie, что когда quand le дождь printemps придет, viendra, когда весна наступит, mes branches vont revenir. что мои ветви, они снова прорастут. Je vais reverdir comme j'étais Я auparavant. снова стану зеленым, как раньше. Si je suis comme ça, Если я сейчас, c'est juste une saison. если я сейчас в таком состоянии, j'ai это просто l'espérance. время. Если это просто такое, это просто J'ai временное, но у меня есть l'espérance надежда, à l'approche de l'eau, что когда вода à придет, l'approche du Saint-Esprit, когда Дух Святой приблизится, je vais changer. я изменюсь. Est-ce que vous comprenez? Вы понимаете? Je ne sais pas tu es dans quelle saison. Я не знаю, в каком сезоне Quand сейчас ты on nous parle находишься. de l'arbre de l'espérance, Когда нам говорят о дереве и о надежде, est-ce que Dieu veut parler de l'arbre ici ou bien il parle de l'homme? неужели Бог именно хочет просто о дереве здесь говорит, или Он косвенно говорит о человеке? Si un arbre dit que même si on me coupe, je peux régénérer à l'approche de l'eau. Если дерево может говорить, что если даже меня отсекут, я смогу снова прорастить. Mais comment toi, qui es fait à l'image de Dieu, Как же ты, который сотворен по образу Бога, tu peux ne pas espérer? ты можешь потерять надежду. Tu as perdu tout espoir. Ты потерял всякую надежду. Tu as tout fait, tout ce qui est en pouvoir, tu n'as jamais été capable de solutionner tes problèmes. Ты все предпринял, все, что в твоих силах, решение так и не нашел. Не нашел. Il se peut même que tu as prié de nuit et de jour Может быть, ты даже молился et ночами, tu es днями, prêt à abandonner и ты уже вот-вот хочешь parce сдаться, que tu as perdu tout espoir. потому что ты потерял всякую надежду. Tu n'as plus d'espoir. У тебя уже нет надежды. Mais la Bible nous dit, Но Библия говорит нам, celui qui veut plaire à Dieu, тот,
katori хочет нравиться Богу, c'est par la foi. это только через веру. Celui qui s'approche de Dieu, Кто приближается к Богу, il doit croire que Dieu existe. тот должен верить, что Бог есть. Qu'il est le rémunérateur de ceux qui le cherchent. Что Он воздаятель, ищущим Его. Ceux qui cherchent Dieu, Те, которые ищут Бога, ils finissent toujours par le trouver. в конце концов, они Его находят. La foi. Вера. La foi, c'est un processus. Вера – это процесс. La foi, c'est une marche. Вера – это хождение, это путь. Amen. Аминь. Sans la foi, tu ne peux pas être agréable à Dieu. Без веры ты не можешь нравиться Богу, или же ты не можешь угодить Богу, как в русском переведено. Que celui qui s'approche de Dieu croit fermement Тот, который к Богу приближается, он должен твердо верить, que Dieu est capable. что Богу возможно, Dieu est plus grand que son problème. Бог намного больше, чем его проблема. Amen. Аминь. Lisons le livre de Romains chapitre 10 et 17. Прочтем Римлянам 10 главу, Nous allons стих voir 17. d'où vient la foi et comment vient la foi. И мы посмотрим, откуда приходит вера. Parce que je vous ai dit que la foi doit avoir un soubassement. Потому что я говорил вам, что у веры должен быть почва, основа. Parce que tu ne peux pas mettre ta foi en n'importe quoi. Потому что ты не можешь просто верить так, в никуда, просто впустую. La foi a un soubassement. У веры есть основание. Lisons Romains 10, chapitre 17. Прочтем Римлянам 10 главу, стих 17. Ainsi, la foi vient de ce qu'on attend, et ce qu'on attend vient de la parole de Christ. Итак, вера от слышания, а слышание от слова Христа. Amen. Слово Божие. La foi naît du message qu'on entend. Вера рождается от слова, которое мы слышим. La foi ne vient pas des fables intelligemment conçues. Вера не приходит от каких-то историй или же высказываний каких-то, нет. Ça ne vient pas des philosophies humaines. Вера не приходит от человеческой как бы философии. Mais la foi vient de la parole de Christ. Но вера приходит от слова Христа. Ne mets pas ta foi dans les paroles des politiciens. Не вкладывай свою веру в слова политиков. Ne mettez pas ta foi dans les paroles des décideurs de ce monde. Не вкладывай свою веру в слова, те, которые называются инфлюенсеры, те, которые влияют, как влиятельные люди этого мира. Parce que tous ces gens, ils peuvent tenir des promesses Но все эти люди, они могут обещать, et ne jamais les accomplir. но никогда не выполнять свои обещания. Même lorsque ta femme te parle, Даже когда твоя жена тебе говорит, je peux écouter à 80%. я могу слышать на 80%. Quand mon épouse me dit quelque chose, ce n'est pas dire que je ne la crois pas, Когда моя жена мне что говорит, я mais не je говорю, что я не me верю. réserve un 20% de doute. Когда моя жена мне что говорит, я же не говорю, что я ей не верю. Я верю ей. Но я себе оставляю немножко, какой-то процент Je vais vous dire сомнений. pourquoi. Почему? Parce que elle peut changer d'idée. Потому что она может поменять свое мнение. Peut-être parce que ce n'est pas qu'elle veut changer d'idée, Это не потому, что она хочет просто мнение поменять. mais ça se peut que des circonstances qui arrivent Возможно, какие-то обстоятельства, font qu'elle n'est pas capable de tenir la promesse. возможно, из-за каких-то обстоятельств она уже не может держать свое слово. Est-ce que vous comprenez cette nuance? Вы понимаете то, что я хочу вам сказать? C'est comme si le gouvernement a planifié qu'on va avoir une croissance de, je ne sais pas moi, de 2%, 3%. Это, допустим, правительство говорят, что вот в этом году экономический рост это будет 2% или 3%. On peut croire au gouvernement, Мы можем верить правительству, mais la Covid vient. но вдруг Avec la Covid Covid, пришел. ça embrouille tout.
Isaac a vida sio pamenyalas. On n'est pas capable de se rendre à ces 2%. E o gene возможно достичь. Parce qu'il y a, этих il y a 2% des роста. circonstances contraires qui ont fait qu'on ne peut pas atteindre cet objectif-là. Почему? Потому что появились обстоятельства, которые сделали так, что мы не смогли достичь то, что было запланировано. Est-ce que vous comprenez? Вы понимаете? Mais lorsque Dieu vous parle, Но когда Бог говорит вам, lorsque vous mettez votre foi, votre foi est fondée sur la parole de Dieu, когда ваша вера основана на Слове Божьем, soyez-en certains. будьте уверены. Soyez-en certains Будьте уверены, que la COVID vienne ou pas, что ковид пришел, que les нет ковида, circonstances changent ou pas, обстоятельства есть, меняются, elles finiront toujours par s'accomplir. Божьи обещания исполнятся. J'aimerais qu'on lise Jérémie chapitre 1 verset 11. Я хочу мы прочитали с вами книгу пророка Иеремию, первую главу. Je vais vous amener quelque part, bien-aimés. Я вас куда-то веду, дорогие. Pourquoi on doit croire en la parole de Christ? Почему нам нужно верить? Pourquoi on doit mettre notre Слова foi Христа. sur la parole de Jésus? Почему нам нужно основывать свою веру на слова Христа? Je lis Jérémie 1, 11. Я читаю пророка Иеремию, первую главу, стих 11. Je vais commencer le verset 11 jusqu'au verset 12, excuse-moi. Я читаю 11 и 12 стихи. La parole de Dieu me fit adresser en ces mots. Que vois-tu, Jérémie? Je répondis, je vois une branche d'amandier. Et l'Éternel me dit, tu as bien vu, car je veille sur ma parole pour l'exécuter. И было слово Господне ко мне. Что видишь ты, Иеремия? Я сказал, вижу жезл миндального дерева. La Bible nous dit que Dieu veille sur sa parole. Библия говорит нам, что Бог бодрствует над своим словом. Il veille que la parole qu'il a prononcée Он бодрствует таким образом, чтобы слово, которое он произнес, va se réaliser. чтобы это слово исполнилось. Est-ce que vous comprenez ça? Вы понимаете? Dieu veille sa parole pour l'exécuter, Бог бодрствует над своим словом, чтобы исполнить его. pour l'accomplir. Чтобы его исполнить. Ésaïe 55, 10, 11. Исайя 55, 10, 11. Ésaïe 55, 10, 11. Исайя 55, 10, 11. Comme la pluie et la neige descendent des cieux, Как дождь и снег не сходит с неба, il n'y retourne pas sans avoir arrosé et fécondé la terre, и туда не возвращается, Et но fait- наполняет землю. et fait germer les plantes sans avoir donné de la semence au semeur, И делает ее способную рождать и произращать. et du pain à celui qui mange. Ainsi, Чтобы она давала семя тому, кто сеет, и хлеб тому, кто ест. ainsi en est-il de ma parole qui sort de ma bouche. Elle ne retourne point à moi sans effet, sans avoir exécuté ma volonté et accompli mes desseins. Так и слово мое, которое исходит из уст моих, оно не возвращается ко мне тщетным, но исполняет то, что мне угодно, и совершает то, для чего я послал его. Un instant. Non, vous pouvez répéter en français le verset? Ésaïe 55, 10, 11, Ésaïe 55, chapitre 10 à 11. Le verset 11. Ainsi en est-il de ma parole qui sort de ma bouche. Elle ne retourne point à moi sans effet, sans avoir exécuté ma volonté et accompli mes desseins. Читаю французский перевод. Так и слово мое, которое исходит из уст моих, оно не возвращается ко мне только после того, как оно исполнит то, ради чего я послал его. Dieu veille sur sa parole. Бог бодрствует над своим словом. Si tu crois à la parole de Dieu, mes bien-aimés, Если ты веришь Слову Божьему, возлюбленные, tu ne seras jamais déçu. ты никогда не будешь разочарован. Nombre 23, 19. Числа 23, 19. Je vous donne beaucoup de versets, ça va vous aider lorsque vous allez être chez vous à la maison. Я вам даю много стихов, эти стихи помогут вам. Когда будете у вас дома, Nous allons lire le livre des Nombres 23, 19. мы прочтем книгу чисел, 23 главу.
Pourquoi on doit Стих croire, 19. pourquoi on doit croire en la parole de Dieu? Почему нам нужно верить Слову Божьему? Pourquoi devrons-nous mettre notre foi dans la parole de Dieu? Почему нам нужно полагать свою веру в Слове Божьем? Écoutez ce que la Bible dit. Слушайте то, что говорит Библия. Dieu n'est point un homme pour mentir. Dieu n'est point un homme pour mentir, Бог не человек, чтобы ему лгать. ni un fils d'un homme pour se repentir. И не сын человеческий, чтобы ему изменяться. Ce qu'il a déclaré ne le fera-t-il pas? Он ли скажет и не сделает? Ce qu'il a déclaré ne l'exécutera-t-il pas? Будет говорить и не исполнит? Amen. Аминь. Mets ta foi sur la parole de Dieu. Основывай свою веру на Слове Божьем. Parce que Dieu n'est pas un homme pour mentir. Потому что Бог не человек, чтобы лгать. Si tu mets ta foi en Dieu, Если ты свою веру основываешь на Бога, tu verras la gloire de Dieu. ты увидишь славу Божью. Amen. Аминь. Si tu mets ta foi Если ты основываешь свою веру aux hommes de ce monde, на людей этого мира, tu seras complètement déçu. ты будешь полностью разочарован. La foi regarde les promesses de Dieu. Вера смотрит на Божьи обещания. La Bible, c'est un livre de promesses. Библия – это книга обещаний. Il y a des milliers de promesses dans la Bible. Есть много обещаний, или, как мы говорим обычно, обетований в Il y a Библии. des promesses sur la guérison divine. Есть обетования в божественном Il y исцелении. a des promesses sur les finances. Есть обетования по поводу финансов. Il y a des finances, il y a des promesses lorsqu'on est dans des troubles, on n'a pas la paix, on est dans une situation difficile. Есть также обещания, обетования, когда у нас сложные ситуации, какие-то смущения. Je vous ai préparé un petit document Я вам приготовил такой маленький sur les документ. promesses de Dieu. Я вам приготовил маленький документ, который говорит о Божьих обещаниях. Et ça va vous aider lorsque vous lisez votre Bible. Этот документ поможет вам, когда вы читаете свою Et Библию. quand vous priez, И когда вы молитесь, vous allez voir les promesses qui sont en lien avec les sujets de votre prière. когда вы молитесь, вы сможете на этом документе увидеть стихи из Библии, на которые вы можете базировать свою молитву. Est-ce qu'on peut avoir un petit diapo de ce document? Возможно, можете ли вы показать немножко этот документ, который я просил? En fait, j'ai regroupé un certain nombre de thèmes En fait, concernant les promesses de Dieu. В этом документе я собрал много тем по поводу Божьих обетований и обещаний. Parce que lorsque nous faisons notre prière, Потому что когда мы молимся, c'est un peu ça. Si on défile là, vous allez voir qu'il y a des promesses concernant la protection divine. видите, если мы можем это пролистывать, мы можем, что есть обетование по поводу J'ai pris защиты. beaucoup de versets. Есть много стихов. Ouais, si tu veux par exemple prier pour le salut, il y a des Ты можешь promesses. молиться о спасении, там есть тоже обетование. Il y a des promesses concernant le salut, il y a Yes, des promesses concernant le pardon. Есть обетование по поводу спасения, по поводу прощения. Donc si tu veux avoir ces documents, Если хочешь иметь этот документ, который я tu peux приготовил, voir notre sœur qui est derrière là, il peut partager ça, il peut t'envoyer ça par вы courriel. сможете пройти к нашей сестре в конце собрания, она вам это вышлет по имейлу. Amen. Аминь. Parce que la prière aussi, Потому что parce молитва, qu'on prie n'importe comment. потому что иногда мы молимся так Des fois, on просто, ne sait pas comment prier, иногда мы не знаем, как молиться. mais lorsqu'on fait la prière, Но когда мы молимся, tu dois prier en fonction des promesses de Dieu. тебе нужно молиться, исходя из Божьих обещаний или обетований. Prie les promesses de Dieu. Молись, основываясь на Божьих обещаниях. Pourquoi prier les promesses de Dieu?
Почему просить и молиться на за Божье обетование? Parce que Dieu est derrière sa parole pour l'accomplir. Потому что Бог бодрствует над словом своим, чтобы исполнить его. Amen. Аминь. Dieu est derrière sa parole pour l'accomplir. Бог, на французском языке, Бог, Он стоит за своим словом, чтобы исполнить его. Quand tu mets ta foi sur la parole de Dieu, Когда ты основываешь свою веру на Слове Божьем, Dieu sera là pour l'accomplir. Бог будет там, чтобы исполнить его. Si je suis malade, Если я болен, je sais que la parole de Dieu me dit, я знаю, что Слово Божье говорит, par ses maîtrissures, je suis guéri. что ранами его я исцелен. C'est là que je mets ma foi. Именно на этом я свою веру Ma основываюсь. foi sera fondée sur ce passage biblique. Моя вера будет базироваться именно на этом стихе. Le problème, ce n'est pas moi de me guérir ou pas, c'est la personne qui a écrit cette parole de me guérir. Знаете, проблема не в том, что я должен себя исцелить. Нет. Вопрос в том, что тот, который произнес это слово, он и исцелит меня. Moi, je me remets à cette personne-là par la foi. Я просто как бы полагаюсь на этого человека через мою веру. Et c'est à Dieu maintenant de faire le reste. И уже Бог совершает все остальное. Sans la foi, Без tu ne peux веры pas être agréable à Dieu. я не смогу угодить, я не смогу быть приятным Богу. Je pense que le temps est en train de nous filer. On va juste lire Ésaïe 55, 8, 9. Время идет, мы будем читать книгу пророка Исаия. On va parler 8 de главе. quelques obstacles à la foi. Мы поговорим за несколько препятствий к нашей вере. Препятствия веры. Ésaïe 55, 8, 9. Исаия 55, 8, 9. Ésaïe 55, 8, 9. Исаия 55, 8, 9. Car mes pensées ne sont pas vos pensées, Мои мысли не ваши мысли, et vos voix ne sont pas mes voix, dit l'Éternel. не ваши пути, пути мои, говорит Господь. Autant les cieux sont élevés au-dessus de la terre, autant mes voix sont élevées au-dessus de vos voix, Но как небо выше земли, Amen. так пути мои выше путей ваших. et mes pensées au-dessus de vos pensées. И мысли мои выше мыслей ваших. Premier obstacle à la foi, Первое препятствие к вере c'est tes pensées. – это твои мысли. Dans l'homme, qu'est-ce qu'il y a? В человеке что есть? C'est le raisonnement, Это просто это рассуждение, c'est le découragement. это разочарование. Pour cette maladie, В человеке есть именно разум, то, что разумно. on Для a этой болезни, prié, on a prié, on a prié. для этой болезни сколько уже можно молиться? И молились, и молились, и Je suis молились. dessus, Я je suis разочарован. découragé. Я полностью сломлен. Le découragement. Разочарование. C'est ce que l'ennemi va te mettre dans la tête. Это то, что враг посеет в твоем разуме, в твоем голове. Le raisonnement. Разум. On a prié pour moi. Когда разум, когда человек просто разумно мыслит. J'ai encore mal au gorge. J'ai encore mal. Молись за меня. Je ne me suis pas Но до encore сих пор все senti. равно горло болит. Я ничего не чувствую. La chair, Наша плоть. il te dit le contraire Плоть говорит тебе обратно. de ce que la Bible dit. Тому, что Библия говорит тебе. Par tes maîtrises, tu es guéri, Но Библия говорит, что ранами его ты исцелен. mais tu écoutes encore la chair. Но мы слышим именно нашу плоть. La foi ne raisonne pas. Вера не рассуждает. La foi est aveugle. Вера слепа. Elle croit tout ce que Dieu a dit. Вера верит всему тому, что Ce Бог que сказал. Dieu dit, c'est la vérité. Je le prends comme cela. Un point, un trait. Je me confie à ça. Все, что сказал Бог, это да и аминь. Я верю этому и точка. Pourquoi? Parce que rien n'est impossible à Dieu. Почему так? Потому что нету ничего невозможного для Бога. Rien n'est impossible à Dieu. Нету ничего невозможного для Бога.
Que ce soit ton problème d'immigration, Может быть, твой вопрос иммиграции, Dieu est capable de le résoudre Бог силен его решит. si tu as la foi en Dieu. Если у тебя есть вера в Бога, Tu cherches un travail, ты ищешь работу, Dieu est capable. Богу возможно, Бог силен. Il est capable de te donner du travail. Он силен дать тебе работу. Arrête de raisonner. Перестань, Arrête de penser. перестань мудрствовать в своем голове. Je sais que c'est la nature de l'homme. Я знаю, что это человеческая натура. L'homme est trop rationnel. Человек слишком рационален. Mais la foi, Но вера c'est autre chose. – это что-то другое. La foi croit aux promesses de Dieu. Вера верит в Божьи обещания. Ce que Dieu a dit. То, что Бог сказал. Je crois en Dieu. Я верю Je Богу. crois en ses promesses Я верю Его parce qu'il est обещания. capable de les Потому что accomplir. Он силен их исполнить. Mais la foi, c'est une marche. Но вера – это путь. Tu quittes un point A, tu vas vers un point B. Ты отходишь от пункта А, ты идешь к пункту Б. Et dans ton chemin, И на твоем пути il y aura des obstacles. будут препятствия. Il y aura des circonstances contraires à ce que tu espères. Будут обстоятельства, которые будут противоположны тому, на что ты надеешься. On va prendre l'exemple, je ne vais pas lire les versets, mais on va prendre l'exemple de Pierre. Мы возьмем пример Петра. Vous allez lire à la maison Matthieu 14, 22, Вы 33. прочтете дома Матфея 14, 22, Matthieu 14, 22, 33, vous allez lire ça à la Матфея maison. 14, 22 по 33 стиху. C'est l'histoire de Jésus avec Pierre. Это история Иисуса и Петра. Vous voyez que Jésus a dit, bon, quand Jésus marchait sur les eaux, Иисус шел по воде. Pierre avait très peur. Петр боялся сильно. Jésus lui a dit, rassurez-vous, c'est moi, n'ayez pas peur. Иисус сказал, не бойтесь, это я. Pierre lui dit, И Петр сказал ему, Seigneur, si c'est toi, ordonne-moi d'aller vers toi sur les eaux. если это ты, повели мне идти к тебе по воде. Jésus lui a dit, viens. Иисус сказал ему, иди. C'est la parole que Jésus a sortie. Вот. Это слово, которое произнес Иисус. Viens. Иди. Pierre a écouté cette parole, il a tenu cette parole. Петр услышал это слово, он взялся, он просто ухватился за этим словом. Il a commencé à marcher sur les eaux. И он начал идти по воде. C'est une marche, la foi. Знаете, вера – это путь, это Pierre a commencé, хождение. il a fait les premiers pas, il a fait Петр les deuxièmes начал pas. первый шаг, второй. Après, qu'est-ce qui est arrivé? Потом, что случилось? Il a vu que le vent était très fort, il eut peur. Он увидел, что были очень сильные ветры. И он начал бояться. Quand le vent est venu, И когда дули ветры, Pierre s'est limité, il a regardé le vent, Петр начал смотреть на ветер. il a laissé la parole qui lui disait viens. И он оставил слово, которое говорили ему «иди». Tu vois? Il y a Видите? deux choses Есть две вещи dans ta marche de la foi. в твоем хождении по вере. Il y a le vent Есть ветры, et il y a la parole. есть Слово Божье с одной стороны, и с другой стороны ветры. Il a commencé avec la parole. Quand Он Jésus lui начал, dit viens, он il a начал со commencé sa словом, marche. которое говорили ему «иди», он начал идти, потому что говорили ему «иди». Après, Через время il y a une distraction qui vient, он немножко начал увлекаться le vent. ветром, Il a eu peur. и он убоялся. Il a commencé à s'enfoncer. И он начал тонуть. Un autre obstacle à la foi, c'est la peur. Другое препятствие к вере – это страх. Quand tu as la foi en Dieu, Когда у тебя есть вера в ne Бога, regarde pas les circonstances. не смотри
смотри на Tu vas обстоятельства. toujours voir des circonstances contraires. Ты всегда увидишь обстоятельства, которые противоположны. Parce que la foi, c'est une marche. Потому что вера – это путь, Si это tu as un хождение. objectif, Если у тебя есть цель, mets-toi, confie-toi en la parole de Dieu et marche avec la parole de Dieu. доверься Слову Божьему и ходи со Словом Божьим. Amen. Аминь. La foi est bâtie sur la parole de Dieu. Вера жизнь на Слове Божьем. On va terminer par le livre de Corinthiens, chapitre 2, verset 1. 2 Corinthiens 1, chapitre 2 Corinthiens 1, verset 20. Мы закончим таким стихом. Второе послание к Коринфянам, первую главу, стих 20. 2 Corinthiens 1, 20. En effet, il est le oui qui confirme toutes les promesses de Dieu. C'est donc par Jésus-Christ que nous disons notre Amen pour la gloire à Dieu, pour la rendre gloire à Dieu. 2 Коринфянам 2 Corinthiens 1, 20. 2 Коринфянам 1, стих 20. Написано здесь. Не был да и нет, но в нем было да. Ибо все обетования Божьи в нем да и в нем аминь. В славу Божью через нас. Через нас. Amen. Аминь. La Bible nous dit que toutes les promesses sont oui, oui, oui en Jésus. Библия говорит нам, что все обетования да, да, да в Иисусе. Et c'est à toi d'y ajouter les Amen. А тебе нужно добавить аминь. Amen. Toutes les promesses sont oui Все обетования да en Jésus. в Иисусе. Nous devons prendre Dieu dans sa parole. Мы должны просто идти с Богом в Его Слове. Vous savez que si je suis devant vous, Вы знаете, что если я сейчас стою перед вами, c'est parce que c'est Dieu-là que nous servons. это потому что тот Бог, которому мы служим, Je crois qu'il est capable de faire des miracles. потому что я верю, что тот Бог, которому мы служим, силен творить чудеса. Parce qu'il a fait des miracles dans ma vie, Потому что Он творит чудеса в моей je жизни. crois qu'il peut faire aussi des miracles dans ta vie. Поэтому я верю, что Он также может совершать чудеса и в Et твоей жизни. changer ta circonstance aussi. И также менять твои À обстоятельства. un moment, j'avais des doutes sérieux. Знаете, на каком-то этапе у меня были большие Je me сомнения. demandais si même Dieu existait. Я даже себя спрашивал, вообще, Бог, есть Он или нет? J'étais prêt à tout abandonner Я был готов все оставить et retourner dans le monde. и просто вернуться в мир. J'ai mis Dieu en défi. Я просто бросил Богу вызов. Ou bien ta parole est vraie, Или Слово Твое reste, работает, оно есть, я остаюсь, je reste avec ta parole. я остаюсь с Твоим Ou Словом. bien ta parole n'est pas vraie, Или Твое Слово не работает, je me retire. тогда все, я иду своим путем. À quoi ça sert de perdre mon temps? Почему я буду терять свое время? J'ai mis Dieu au défi. Я просто Богу вызов бросил. Et il m'a prouvé И Он доказал мне, qu'il était Dieu. что Он Бог. C'est pourquoi je vais te dire ce matin, Вот почему я хочу тебе сегодня сказать. ne perds pas espoir. Не потеряй надежду. Dieu existe, Бог есть. il connaît tes problèmes, Он знает твои il проблемы. connaît tes difficultés, Он знает твои трудности. il connaît tous les problèmes que tu traverses dans ta vie. Он знает все, через что ты проходишь в своей жизни сейчас. Mais ce qu'il attend de toi, Но то, что Он ожидает от тебя, c'est de lui faire confiance, это чтобы ты доверился Ему. c'est de s'abandonner s'abandonner en lui. Это просто полагаться на Него. Amen. Аминь. Sans moi, vous ne pouvez rien faire. Без меня не можете делать ничего. Abandonne-toi auprès de Dieu Просто отдавайся полностью Богу. et tu ne seras jamais déçu. И ты никогда не будешь разочарован. Dieu existe, Бог есть. il est là, Он здесь. qu'il te bénisse. Пусть Он благословит тебя. Amen. Аминь. On va se lever, s'il vous plaît. Давайте все встанем. Dieu est grand Бог велик, et il est avec nous. и Он сейчас с нами. C'est la vérité. Это правда. C'est la vérité. Это правда, это истина. Mon frère,
Мой брат, il a partagé sur ce Dieu-là. он нам делился о этом Боге. Ce qui est intéressant, Что интересно, il a parlé de ton Dieu à toi. он говорил именно о твоем Боге. Il a parlé de ton Dieu, Он говорил о de твоем mon Dieu à Боге, moi. о моем Il Боге. n'a pas parlé du Dieu du voisin, lointain. Он не говорил о каком-то дальнем Боге у соседа. Il a parlé de ton Dieu. Он говорил о твоем Je Боге. remercie mon frère Я благодарю моего брата, parce qu'il m'a rappelé mon Dieu. потому что он мне напомнил о моем Боге. Il nous a rappelé notre Dieu. Он нам напомнил о нашем Боге. C'est très important. Это очень важно. Bien-aimé, Дорогие, bien-aimé, возлюбленные, c'est très important. это очень важно. C'est très important. Это очень важно. C'est très important. Это очень важно. Ce qu'il a dit, c'est un message très puissant. То, о чем он говорил, это очень сильное послание. Même s'il peut nous sembler qu'on connaît déjà, Даже если нам кажется, что мы уже об этом знали, pense à ce message. подумай об этом. Pense à ce message. Поразмышляй об этом слове. C'est ton Dieu. Это твой Бог. Il n'y a rien de meilleur que la parole de Dieu. Нет ничего лучше, чем Слово On ne Божье. s'est pas entendu sur quoi il doit prêcher. Мы с ним не договаривались, о чем он будет проповедовать. Quand j'ai ouvert la réunion, Когда я открыл je собрание, vous ai même dit я даже вам говорил, que moi, comme pasteur, что я, как пастор, je peux dire quelque chose. я могу что-то сказать. Et après dire, ah, je ne vais pas faire. А потом, о, нет, я такой не буду. Je ne dis pas que je suis comme ça, Я не такой. mais je montre le côté humain. Я говорю именно о человеческой стороне. Que toute personne, Что все la люди, Bible dit что Библия говорит, que chaque personne est menteur. Библия говорит, что каждый человек, C'est que tu Лжет. jettes. всякий человек лжец. C'est pas parce que tous les gens sont des menteurs, parce qu'on ment, non. Это не потому, что мы все Parce que постоянно c'est врем. la nature, quelque part. Это наша истинная Сущность. сущность. Merci, mon frère, pour cette parole. Спасибо, брат, за это слово. Il n'y a rien de meilleur que de mettre sa vie sur les promesses de Dieu. Нет ничего лучше, чем довериться обещаниям Бога. Amen. Аминь. Que Dieu te bénisse, Да благословит тебя que Dieu bénisse Господь. ta famille Да благословит Господь твою et семью que Dieu t'élève encore plus. и возвысит тебя Бог. Je suis très fier, je suis très content Я очень рад, я очень горжусь, que Dieu il suscite des serviteurs qui amènent la bonne parole dans l'église. что Господь приводит таких братьев и сестер, которые несут хорошую новость в церковь. Suscite, pas d'image. Поднимает. Что Господь поднимает таких людей. Et il emmène aussi d'autres. И Он также приносит других. Amen. Аминь. C'est ça l'église. Это церковь. Quand lui, il peut nous bénir. Когда Он может нас Comme moi, je благословить. peux bénir. Когда я могу Mais quand благословить. vous pouvez bénir aussi l'église. Но вы также можете благословить церковь. C'est comme ça l'église. Это церковь. Ça, c'est pas pour le pasteur seulement, non. Это не только для пастора. Нет. Et la bénédiction, c'est pas le pasteur, non, non, non. И благословение тоже, это не для пастора. Non, non, non. Нет. Dieu parle Господь quand il проговаривает. veut parler. Господь проговаривает, когда Он хочет говорить. Amen. Аминь. Dieu parle quand il veut parler. Господь говорит, когда Он хочет говорить. Et aujourd'hui, Dieu nous a parlé. И сегодня Господь нам проговорил. Et on va le remercier. И давайте поблагодарим Бога. Là où tu es, Там, где ты находишься, remercie Dieu, поблагодари Бога. non pas pour ta situation, Не за твою ситуацию, qui n'a pas encore changé peut-être. которая, может, не изменилась. Remercie Dieu pour sa parole, Поблагодари Бога за Его Слово. qui parle de ta situation déjà changée. Поблагодари Бога за то Слово, которое будет менять твою ситуацию. Amen. Аминь. Remercie Dieu
Благодари Бога Non pas pour ta situation не за твою ситуацию, qui n'a pas encore changé, которая не изменилась, mais remercie Dieu pour sa parole но благодари Бога за Слово, qui parle de ta situation comme si elle a déjà changé. которое говорит о том, что твоя ситуация уже изменилась. Remercie Dieu. Благодари Бога. Remercie Dieu. Благодари Бога. Le frère nous a donné beaucoup de versets bibliques. Наш брат сегодня представил много местописаний. Et à la fin, vous pourrez voir notre sœur. И также в конце Vous pourrez prendre ces versets-là вы можете прийти к сестре и взять эти pour местописания, méditer, чтобы размышлять, prier молиться, à base de ces versets qu'il a déjà décortiqués. молиться об этих местах писаниях, которые уже разложены. C'est un grand travail qu'il a fait. Это большую работу он сделал. Amen. Аминь. On va remercier notre Dieu. Давайте поблагодарим Бога. Alléluia. Аллилуйя. Merci Seigneur Jésus-Christ. Спасибо, Иисус. Merci Jésus pour ta présence parmi nous. Спасибо, Иисус, за Твое присутствие Merci pour ta среди parole. нас. Спасибо за Твое Слово. Seigneur, ta parole dit, Господь, Твое Слово tout passera. говорит, что все пройдет. Tout passera. Все Mais пройдет. ta parole, Но Твое Слово, Твое Слово, ta parole ne passera Твое jamais. Слово, оно не Ta parole va исчезнет. passer, Твое Слово не исчезнет, mais elle va s'accomplir. но оно исполнится. Ta parole ne passera pas, Твое Слово не пройдет, mais elle s'accomplira. но оно Parce que исполнится. tu n'es pas un homme pour mentir. Ты не человек, чтобы врать. Tu n'es pas le fils de l'homme pour prononcer et après penser est-ce que je peux faire, je suis capable ou non. Ты не сын человеческий, чтобы сомневаться, думать так или не так. Нет. Tu es le Dieu vivant. Ты живой Бог. Tu es le Dieu Amen. Ты Бог. Аминь. Le Dieu qui Бог. appelle à l'existence ce qui n'a pas existé. Бог, который призывает к существованию то, что не существует. Le Dieu d'Abraham, Бог Авраама, le Dieu d'Isaac Бог Исаака et le Dieu de Jacob. и Бог Иакова. Et notre Dieu du Nouveau Testament, Jésus-Christ. И наш Бог Нового Завета, Иисус Христос. Nous te remercions Мы благодарим Тебя pour tes promesses, за Твои обещания, pour tes paroles. за Твое Слово. Oh Seigneur, О Иисус, reconfort notre foi. Укрепи. укрепи нашу веру. Si quelque part Если где-то, nous avons commencé à douter, если где-то мы начали сомневаться, si quelque part если где-то, l'ennemi a réussi à nous faire peur, если где-то наш враг смог нас устрашить, Seigneur Dieu, Иисус, en ce jour, en ce jour solennel, сегодняшний день nous sommes devant toi мы перед et nous Тобой, proclamons и мы que notre Dieu провозглашаем, est vivant, что наш Бог живой que Бог, Jésus-Christ est vivant. что Иисус Il Христос est le ressuscité живой. des morts. Он воскрес из Il мертвых. est le Dieu qui tient ses promesses. И он Бог, который верен своим обещаниям. Il est le Dieu qui donne les promesses. Тот, который обещает. Il est le Dieu qui répond à ses promesses. И тот, который отвечает. Oh Jésus, О Иисус, nous prions мы pour que молимся, tout esprit de peur, чтобы всякий дух страха, tout esprit de découragement, всякий дух разочарования, tout esprit qui est contre nous, всякий дух, который против нас, par le nom puissant de Jésus-Christ, через великое имя Иисуса Христа, nous disons loin de nous. мы говорим: отойди от нас. Nous allons marcher dans la paix de Dieu, la paix qui surmonte toute situation. Мы будем ходить в мире Божьем, в мире, который все отталкивает. La paix qui est au-dessus, qui est prévue. Мир превыше всякого ума. Nous allons marcher avec cette paix. Мы будем ходить с этим миром. Nous allons marcher avec cette paix. Мы будем ходить с миром. Et nous allons marcher dans la paix. И мы будем ходить в мире. La paix de Jésus-Christ. Мир Иисуса Христа. Parce que lui, il est le prince de paix. Потому что Он принц мира. Jésus,
Иисус, Que ta paix puisse venir dans nos vies. да придет Твой мир в нашей жизни. Que ta paix puisse englober toute l'Église. Пусть Твой мир, он просто покроет всю церковь. Que ta paix puisse englober tous ceux qui sont en live avec nous. Пусть Твой мир, он наполнит всех, кто нас Toutes les смотрит, familles. все семьи. Dans le nom puissant de Jésus-Christ. Во имя Иисуса Dans le nom Христа. puissant de Во Jésus-Christ. имя Иисуса Dans le nom puissant de Христа. Во Jésus-Christ. имя Иисуса Христа. Oh Seigneur, О, Иисус, nous nous remettons entre tes mains. мы приходим в Твои руки. Merci Jésus, Спасибо, que Иисус. tu nous as aimés Спасибо, что Ты нас полюбил, et tu nous aimes. что Ты нас любишь. Merci Seigneur. Спасибо, Иисус. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Et bien-aimés, Возлюбленные, c'est le temps pour nous, pour les offrandes, это время десятин, pour les offrandes, pour les dîmes. десятины приношений. Soyez libres. Будьте Il свободны. n'y a pas de contraintes. Нету никаких ограничений. Il n'y a pas de contraintes, ni obligations, Нету никаких ni обязательств. обязательств. C'est toi et les promesses de Dieu. Это Ты и Божьи обещания. Amen. Аминь. Il a dit, il va donner le pain à celui qui sème. Он сказал, что Он даст хлеб тем, которые сеют. Amen. Аминь. C'est-à-dire que si tu sèmes, lui, il va te donner du pain. Если ты будешь сеять, то Он тебе даст хлеб. C'est lui, Это Он. c'est sa parole. Это Его Слово. Et on peut croire cette parole. И мы можем верить этому Слову. Et je veux qu'aujourd'hui, И я хочу, чтобы сегодня, si tu as de quoi s'aimer, если у тебя есть что-то, чтобы quel que soit le пожертвовать, montant, неважно какая сумма, sème avec l'assurance que lui, il va donner à toi aussi. сей с уверенностью, что Он тебе тоже посеет. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Il y a ceux qui peuvent le faire en ligne par Interact. Есть также вы можете пожертвовать онлайн. Поэтому, voilà pourquoi Поэтому vous pouvez le faire en présentiel ou bien vous pouvez le faire en live, par la banque en ligne. Hein. вы можете посеять здесь сейчас, либо же онлайн через ваш банк. Que Dieu vous bénisse. Да благословит On a вас Бог. toujours deux postés. Il y a ce qu'on donne pour l'Ukraine et il y a ce qu'on donne pour l'Église. И есть два типа приношения. То, что вы можете дать церкви, или то, что вы можете пожертвовать Que Украине. Dieu nous bénisse tous. Да благословит нас S'il vous plaît. Господь.